Всем привет, дорогие друзья! Вы на канале Kep24K. Сегодня мы будем играть в Метель. Да, в Метель. Я давно играю, знаю. Так, назад, начать игру. Алан. Сегодня работа немного затянулась. Так, я знаю. Книжка. Открываем. Нужно выбираться отсюда. Да ну нафиг, я думал сидеть тут помирать. Гений просто. Так, рыбаньку соберем. Жить было. Вот тут. Твою же мать! Что это за шум? Главное, чтобы он не заметил, что я вылезал из клетки. Да ну нафиг, не верю, что ты такой гений, я вам. Фуф. Не, ну кстати, игра обалденная, согласитесь. Так, погоди-ка. Мне страшно, вдруг я что-то забыл. Что-то здесь не так. Я все положил. Видимо, показалось. Обожаю. Я, кстати, могу себя ударить током, но это фатальная ошибка. Такое нельзя делать. Зашиваем, теперь можем. Да, можем. 6, 5, 1, 0. 6, 5, 1, 0. Отстираем. 6, 5, 1, 0. Как он не падает? Я реально... Реально? Чё? Нет. 6, 5, 1, 0. 6, 5, 1. Ну, хотя давайте для разнообразия. Так, сейчас. Так, я вернулся. Дверь открыть. Смотрим. Лом. Это мне надо. А, это гвоздер. Сорян, это гвоздодер. Рукоятка. Сейчас будем разжимать гаечный ключик. Берем. Капец, что это было? Тут можем срезать путь. Берем. Сделаем пока. Но я могу реально. Бле. Рискуй. Твою же мать! Какого черта? Закрыть. Ничего не забыл, ничего не забыл. Залезаем в клетку. Закрываем. Я успел. Фу! Я, наверное, панель управления не выключил. О, предметы. Спасибо. А это что? Как там называется? А, рычаг! А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Господи, сохрани. Думаешь, я не заметил? Какой открытый ящик? Выйти. Начинаем заново. Сегодня работа немного затянулась. Какой открытый ящик, а? Я не понимаю. А, этот ящик. Нужно выбираться отсюда. Согласен. А не сидеть тут. Смотрим стеночки, которые
где этот дурацкий молоток, а? А уже все ночки обыскал. Если вы видели первый раз, то напишите в коммент. Я, если честно, не вижу. Так, пасхалку. Там было все время, там! Это невозможно. Твою же мать! Что это за шум? Главное, чтобы он не заметил, что я вылезал из клетки. Тут изи, я собрал ключ. Завтра 1 сентября. На что это скажете? Говно. Вот почему так лето быстро пролетело. Я всего лишь там в 4 городах был. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Ключ-то у меня. Видимо, показалось. Мы не попадем в лапы маньяка. Смотрите, открываем. Закрываем ящик. Это моя фатальная ошибка. Пишем. Бам. Извините, я забыл связь. Я уже там. Он с ящиком уже. Я уже сделал кирку, закрыл дверь, все там. Так, Фрэнк, здорово. Ты мне предметы принес? Спасибо. А? Так. Погоди-ка. Что-то здесь не так. Надеюсь, ничего не забыл. Видимо, показалось. Все, я могу запускать лифт. Вот рычаг. Открываем. Ой. Теперь. Черт! Что это там шумит? Нужно чем-то запереть дверь, чтобы у меня хватило времени сбежать. Подсказка! Спасай! Панцай! Панцай, панцай, панцай. Давай быстрее! Быстрее, блин! Я аж запись оставлю. Потому что на это я потратил много времени. Ну хотя бы вам время уделю. На эти шины. Не, ну нафиг, я выхожу. Давайте я быстренько до этого момента пройду. Так, я дошел до момента, где ящик дает Фрэнк. Я сейчас в туалете сижу. Так, уходи быстрее. Так, погоди-ка. Что? Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Время побега, пацаны. Время побега. Берем рычаг. Отвертка. Я подумал, что-то полезное. Например, отвертка. Есть что еще? Время побега, пацаны!
шуметь. А ну, живо открывай дверь. А фиг тебе! Ты не даешь лично. Аувидерзейн! Ага! Где ты, черт возьми? Вот тут, короче, не зря канализация. Вот ты проклят! Сейчас ты будешь проклят! Все! Все, ребят, это был отличный ролик. Мы прошли. Отмели Генстар. Короче, всем удачи, всем пока. С вами я был Кеп 24К.